Привет всем! Вы на канале у Татьяны Инфо. Дорогие зрители и подписчики моего канала, в сегодняшнем видео я вам расскажу, что делать при первых симптомах болезни простуды. Итак, нам понадобится 2 столовых ложки клюквы и 2 стакана воды. Заливаем клюкву водой, ставим на медленный огонь буквально на 10 минут. Прошло 10 минут, выключаем огонь, пускай клюква настаивается, и теплый напиток нужно пить практически весь день. Если вы заметили, что вы заболеваете, то этот напиток ваше спасение. Попробуйте, это так легко и так просто. Потому что в клюкве находится львиная доля витамина С, и при первых признаках простуды витамин С ваше спасение. Так что пробуйте, экспериментируйте и не болейте. И до новых видео, и до новых встреч. Пока-пока!